Ассаламу алейкум. Витаю вас, друзья. Сегодня 20 февраля 2025 года, 17 часов по Берлину, 19 часов по городу Джахару. Я вас всех сердечно приветствую. Стрим наш сегодня вещается, как обычно, на YouTube-канале Реалити и на канале TikTok Аслан Арцуев. Всех я вас сердечно приветствую, поздравляю всех, у кого сегодня день рождения, и желаю вам хорошего сегодня стрима. Друзья, как обычно, напоминаю вам, всем, кто находится во временно оккупированной Чеченской Республике Ичкерия, либо в фашистской России, не пишите комментарии, не ставьте лайки и заботьтесь о вашей безопасности, потому что это небезопасно для вас. И я не могу вас подвергать опасности. Все остальные, пожалуйста, присоединяйтесь. Сегодня будет очень интересная тема. Я уже успел переругаться с некоторыми людьми, но не так, чтобы очень кроваво, но немножечко. Это нужно нам немножко это болото раскачать и, так сказать, изменить статус-кво. А сейчас я начну сообщение от Генерального штаба Вооруженных сил Украины о потерях бандитов в Украине. За прошедшие сутки ликвидировано 1000 и ранено 1190 боевиков русских, 14 танков уничтожено, 14 боевых бронированных машин, 63 артиллерийские системы, 3 РСЗО, 6 анти-аэркрафт систем антивоздушных, 160 БПЛА, 136 автомобильной техники и цистерн. С чем я вас всех и поздравляю, друзья. Так, я смотрю, комментарии в YouTube пока нету. Хотя в TikTok уже активно, то есть все активничают. Но здесь не только комментарии и так далее. Просто все появляются и видно, что кто появляется, кто заходит и так далее. Ну давайте. Дейлер Заламашволь, Асланбек Машволь, Шая Верга Машволь. Так. Сарыбаш, спасибо, дорогой. Так, ну, пока вы тогда собираетесь, давайте я вам немножко расскажу о новостях, которые сегодня происходят. Очень любопытно будет вам сообщить новость, о которой говорят российские и белорусские деятели. Это информация не с украинской стороны, а с белорусский силовик, такое российское издание. ВСУ готовят масштабное наступление на Брянскую область. Его целью может быть попытка перехватить повестку переговоров РФ и США. Прямо сейчас скопление техники и нескольких тысяч военных наблюдается в 50 километрах от границы с регионом. По информации ШОТ, основная группировка украинских военнослужащих сосредоточена в 2 населенных пунктах Сумской области. Предварительно к наступлению готовится более 5000 военнослужащих ВСУ и свыше 200 единиц техники, в том числе натовские танки «Леопард», «Абрамс», БМП и другое. Также сообщается о частичной эвакуации мирного населения из Шостки и Глухова в Сумской области. Вот такие вот события разворачиваются. Вот такая вот ситуация. Интересненькая, да? Но давайте об этом и кое-чем другом еще поговорим. Уалейксалам, Питер Вольф, Машволь, Шеверга. Ну, давайте. Вы уже все посмотрели мое видео,
Украина на распутье. Или еще нет, конфликт Трампа с Зеленским, или тотальная зачистка русской агентуры в Украине. Или еще не посмотрели, я вам советую обязательно посмотреть. Из-за этого меня уже назвали фактически пророссийским деятелем. И знаете, когда я 6 лет сижу уже открытым забралом здесь перед камерой и рассказываю про преступления, которые фашистская Россия совершает против Украины, я не вижу никакой поддержки со стороны украинских разных, ну, отдельных, кроме отдельных некоторых людей. Наоборот, все, кого мы называем российскими консервами, российской агентурой, спокойно в Украине дают интервью, их все принимают, они такие уважаемые гости там и так далее, и так далее. И никакой реакции я не вижу. Но стоит сказать что-то, что идет поперек там их представления, сразу же появляются. А мы думали, ты друг Украины, оказывается, нет. Ну, значит, вы неправильно интерпретируете то, что я говорю. Ну, и еще, я знаете, что сейчас я хотел бы призыв солидарности Междуморья зачитать, который опубликован Аядом Идиговым. Я отдельно это потом видео выложу. В Facebook у них опубликован. Давайте я его зачитаю, и потом мы перейдем к другим темам. Итак, призыв солидарности Междуморья. Главам государств мира и международной общественности мы, представители Международной организации солидарности Междуморья, обращаемся к лидерам государств мира, международным организациям и гражданскому обществу с призывом осудить и остановить имперскую экспансию Российской Федерации против Украины и других независимых государств, образовавшихся после распада СССР в 1991 году. Российская агрессия представляет собой не только угрозу суверенитету и свободе отдельных государств, но и подрывает основы международной безопасности. Разрушая систему международного права, основанную на уважении территориальной целостности и суверенного выбора народов, мы не можем позволить возрождение имперских амбиций, ставящих под угрозу мир и стабильность в Европе и мире. Солидарность государств Междуморья, объединяющих народы Центральной и Восточной Европы, Балтийского и Черноморского регионов, играет ключевую роль в противодействии этим угрозам. Мы выступаем за усиление политического, экономического и военного сотрудничества между странами, разделяющими общие ценности свободы, демократии и независимости. Мы призываем, первое, лидеров демократического мира не оставаться безучастными, усиливать дипломатическое давление и вводить более жесткие санкции против агрессора. Второе. Государства Междуморья укреплять взаимную поддержку, развивать оборонное сотрудничество и совместные инициативы в сфере безопасности. Третье. Международные организации способствовать укреплению коллективной безопасности, расширению поддержки государств, подвергающихся угрозе российской агрессии. Четвертое. Гражданское общество. Активно выступать против агрессии, поддерживать жертв войны и разоблачать дезинформацию. Мы убеждены, что только единство и решительность свободного мира смогут остановить имперские амбиции и защитить права народов на независимость и мирное будущее. Молчание и бездействие играют на руку агрессору. Мы должны действовать. Солидарность – наша сила. Вот такое вот послание от солидарности Междуморья. Так, давайте, друзья, посмотрю, что вы тут. Комментариев. Ва алейкум ассалам, фриичкере, машуэль. Так.
Я смотрю, здесь только все одобрительно ставят лайки. Все одобрительно ставят лайки. Если не зачистить Украину, в Украине русской гибни, то большая проблема. Да, Асланбек, абсолютно верно. Именно поэтому я сегодня записал это видео, написал этот текст, потом записал видео по поводу той агентуры, которая там действует. Но, друзья, можно, конечно же, обижаться на то, что говорит Дональд Трамп. И он это говорит иногда очень, знаете, как слон в посудной лавке, очень неуклюже иногда делает, очень, не то чтобы очень, но немного высокомерно и немножко даже хамовато это может выглядеть. Но нужно признать, что он реально пытается решить проблемы. И он решает эти проблемы. Да, на Ближнем Востоке мы видели, как он решает, помогает решать. И в первую очередь, я полагаю, конечно же, для него важно, для Соединенных Штатов важен Ближний Восток и ситуация, связанная с тем регионом. Но ситуация, которая связана с Украиной, важна не только для Соединенных Штатов, но и для Великобритании, для Польши, для Германии. Я надеюсь, тут тоже начали понимать, что все-таки важна. Просто они до сих пор не понимали до конца. Если бы понимали бы, то бы уже давным-давно бы, во-первых, если бы понимали бы, то Меркель вместе с Путиным и французским президентом не мутили бы то, что они мутили все эти годы, десятилетия. Если бы они понимали бы, то давным-давно бы уже немецкий вооруженный контингент находился бы на территории Украины. Не говоря уже о том, чтобы давать ракеты и все возможное вооружение, которое необходимо Украине. Ну, не понимали до конца. Теперь же обратите внимание не на слова, которые происходят. Вы знаете, у меня претензии некоторые предъявляют, начинают возмущаться, как они могут там, смотрите, Европа, у нее одни ценности. Так вот, у Европы ценности, я конечно, прощаю, я, конечно, прошу прощения, но у Европы ценности были, знаете, как орел на гербу. С двух сторон было. И очень удобно, кстати говоря, это было. Это привело к тому, что произошло. И если уходить дальше, то война против Чеченской Республики Ичкерия, я постоянно там Америке предъявляю, там Британии предъявляю. Но на самом-то деле вся Европа торговала с русскими, в том числе и Украина. Вся Европа помогала русским уничтожать чеченскую независимость, чеченскую свободу. И все это привело к тому, что сформировался Путин, который взорвал своих же граждан, свои же дома, и не только жилые дома. Там метро взрывались, все подряд взрывалось. Самолеты там и так далее, и так далее. И троллейбусы, переходы в метро, электрички метро взрывались. На реке Яуза, например, ФСБшник подорвался при закладке бомбы. Мы все эти истории знаем, прекрасно мы знаем. И сейчас, когда вот это дошло до глобальной войны, до уже большой войны, мировой войны, уже когда все уходит за рамки уже Советского Союза, бывшего Советского Союза, то теперь уже начали шевелиться. Так вот, они шевелятся не ради нас, они шевелятся ради себя. Когда я их призывал, уже 10 лет я здесь призываю, сижу, в Германии, 10 лет уже, 11-й год я здесь призываю. Меня игнорировали. Я 6 лет вот уже канал этот веду. Меня игнорировали. Теперь уже поняли, что это их касается. И они довели эту ситуацию до этого состояния. И как с ними решать? Коррупция повальная, тотальная коррупция. Понимаете? Как с ними решать? Кто должен это делать? Американцы должны, следователи американские приехать? Или это должны немецкие следователи делать? Кто должен в Украине вычищать? Давайте придем к Украине.
Разве мы не говорили вам, я лично могу вот засвидетельствовать, миллион раз свидетельствовал, что Ахмед Закаев, его человек, пытался вербовать меня на российскую разведку. Я же об этом говорил, я об этом прямо заявлял, вызывал там на детекторе лжи, днем и ночью призываю, и сейчас призываю, хотя бесполезно призывать. На детекторе лжи давайте пройдем. Нет, полный игнор. Почему полный игнор? Я что, такой маленький человек, или мне 10 лет, или я не знаю, прозрачный, меня не видно? А потому что нечего сказать, понимаете? Если начать сказать, начать говорить, меня вызывали, меня призывали по шариату решить, там, помириться, там, замаслить меня, задобрить. Не надо меня задабривать. Нужно решить вопрос. Чеченский народ борется за свою независимость и свободу и теряет лучших и лучших своих сынов и дочерей. И теперь мне что теперь? Пойти на чеченские вот эти хитрости, там, дипломатию эту чеченскую согласиться? Нет. Вопрос принципиальный, это не мое. Я свое уступлю. Меня оскорбляли, мне там много чего делали, мне вот бизнес здесь в Германии ломали. Я ничего не говорю, ничего страшного, это мое личное. А когда касается народа, когда касается общего дела, здесь уже уступки, это уже я не могу позволить. При всем желании я не могу позволить. Понимаете? И сейчас, когда Невзоров, уважаемый человек в Украине, гражданство дали, это первый звоночек. Закаев, Кутаев, там еще какие-то там их миньоны там вокруг ошиваются. Никаких проблем в Украине. Никто из украинцев не возмущается. А я здесь сижу, топлю за Украину, разъясняю, делаю на себя весь гнев и кадыровцев, и ФСБ, и всех вызываю на себя. Ну, как будто ничего страшного. Ну, там сидит человек, он же, наверное, деньги зарабатывает. Или же, наверное, что-то полезное себе делает. Там, какое-то там, что-то я преследую. Понимаете? Так не может долго продолжаться. В Украине действует полностью информационное пространство, действует российская агентура. Понимаете? Российская агентура. И Зеленский это знает. И Зеленский может это прекратить. Но по какой-то причине не прекращалось все это. Понимаете? Если это не прекращается, посмотрите открыто, что еще вам нужно. С первых дней у вас сидит Фейкин и Арестович. Мы про это говорили, я про это говорил, долго говорил. Меня тут и хейтери, и обзывали, и что только не делали. СБУ на меня натравливали. Мой канал, YouTube канал, СБУ запрос делала ФСБ, внесла мой канал в список антиукраинских, и мой канал оказался в бане. Понимаете, в сером каком-то там у них в бане. Мой канал давили все это время. Не русские давили из России, а из Украины, за которую я жизнь готов отдать, сижу здесь. Понимаете? И ни один там украинец не начал мне там писать, поддерживать, мы сейчас разберемся. Никто. Лайки там поставят, комментарии, спасибо и так далее. И на этом спасибо. Я это делаю ради справедливости, в конце концов. Но потом, когда оказался какой-то американский канал еще в этом списке, вот тогда уже мой канал вытащили из бана. Все это есть, я в прямом эфире вам все это рассказывал, в стримах своих. Вы сами видели, как падает у меня просмотры, то огромное количество, по 500 000 стримы у нас просмотры достигают. То падают или около 500 000, или падают там до 5000, когда запрещают и так далее. Это же не просто так происходит. Понимаете? У вас Гордон, самый настоящий, я не знаю, консерва российская сидит. Он приглашает Соловья. Вы не понимаете, украинцы, что с вами делают? А? Вас раскачивают, вашу действительность, реальность, ее смывают. Сперва месяц говорят какие-то патриотические мощные вещи, а потом берут, Гордон приглашает Соловья или Гиркина. Представьте себе, Гиркина пригласил. Это очень нужно было для следствия. Это для какого-то там следствия в Гааге по самолету сбитому. Очень нужно было. То, конечно, всегда найдется отговорка, какая-нибудь
причина, чтобы объяснить, почему это сделалось. Конечно. И поднимали там Гиркина до этого уровня. Потом подняли Соловья. Соловей говорит, да Путин в холодильнике лежит, давно мертвый. Он издевается откровенно. Посмотрите, генералы Гудков, ФСБ. Ну, это ваш любимый там русскоязычном сегменте был деятель, которого приглашали. Ему там говорили, русские там плохие, там туда-сюда. Так дело не в русских. Не в русских. В Украине живут русские. Главное, не этнические русские, а политические русские. Вот в чем проблема. Имперцы. А обычно этнический русский, если он не имперец или если он украинец, гражданин Украины, то в него какая вина о том, что какой-то Путин напал на его страну Украину. Вот все поголовно. Вы что, не видите этого? Подоляк. Подоляк это доверенное лицо Ермака. Сидит там, рассказывает, и его самая большая задача Подоляка сказать, что Путин тупой. И все, о да, Подоляк сказал, Путин тупой. А сам Подоляк какой? Может быть, больше тупой, чем Путин? Или может быть, он просто безнравственный, аморальный предатель своей родины? Может, так это выглядит? А? Посмотрите, что ваш Фридом делает. И это нужно же заканчивать когда-то. Понимаете, все сопротивление Украины превратилось в симулятор. Кровь настоящая. Парни, девушки на фронте настоящие гибнут. А в информационном пространстве полная туфта творится. Это что это такое? Как это может продолжаться? Просто как пример, маркер, если вы на самом деле боретесь с Россией, если вы на самом деле боретесь, то вы никогда не пригласите Ахмеда Закаева и Руслана Кутаева к себе в Украину. Потому что вы не можете не видеть этого просто. Руслан Кутаев прямо говорит, мы будем с Россией всегда. Прямо, вот он все эти годы он это говорил. Он был рядом с Асланом Масхадовым, нашим президентом. Так вот, их всех убили, а Руслану Кутаеву даже уголовное дело не возбудили. Масхадова убили, других всех убили. А против Руслана Кутаева даже уголовного дела не возбудили. Возбудили дело потом для того, что там он хотел организовать. Какая наглость. Представьте себе, Масхадова убили, все окружение Масхадова настоящее. Не симулякры, не агентура, а настоящие, которые были. Разъехались по всему миру. Кто-то инвалиды, кто-то убит, кто-то в тюрьме сидит. А Руслан Кутаев жил все это время в России. Когда была Ичкерия, он жил в Москве, потом жил в Чечне, в Чечении, в оккупированной Чечении. И видите ли, Рамзан Кадыров хотел 23 февраля не проводить день траура, а Руслан Кутаев захотел. И его, видите ли, побили. И все. И вот вся причина, не то, что он там Масхадова, президента, всенародно избранного нашего президента Масхадова, объявили террористом. Жириновский сказал, что его завернули в шкуру свиньи, ну типа исламский террорист, чтобы он в рай не попал и так далее. Но это чисто русское варварство. Русское исламофобское варварство, которое есть, которое мы все прекрасно видели. Это любимая такая черта русских, да, где-то кому-то гадость сделать. Его обвернули в шкуру свиньи и закопали в безымянной могиле Аслана Масхадова. Все его окружение убивалось Аслана Масхадова. Настоящее, не симулякры. А Кутаев жил себе припеваючи. И только еще он возникал, возмущался. 23 февраля нужно проводить. Там это день возрождения у нас сейчас. А раньше это считалось... был это день траура, день нашего геноцида, который над нами русские совершили. И он прямо говорит, мы будем с Россией, мы никуда от России не уйдем, мы хотим якутские алмазы, есть пехота, кадыровцы, они будут управленцами. И Украина его приглашает, Гордон его приглашает. Нагло лгут на канале Гордона и говорят, что он был там советником Джохара Дудаева, был его доверенным лицом. На наших глазах, вот я тут сижу, поставил все на кон, все вам как есть выкладываю, никогда не лгу вам, а нам показывают
Прям при моей жизни, на моих глазах происходит, что Руслан Кутаев является каким-то представителем Джохара Дудаева. Наглая ложь. Это российский чиновник, российский агент, российский там офицер или не знаю кто. Вот я выкладывал фотографии с его там в форме там и так далее. Ахмед Закаев такой же. Люди Ахмед Закаева вербовали меня. Я об этом говорил, писал об этом. Везде об этом трубил. Все окружение Ахмед Закаева у вас там на всех экранах и так далее. Ну сколько это может продолжаться? Вы что, не видите? Владимир Зеленский выступает на фоне мемориальной доски имама Шамиля. Вы знаете, кто такой имам Шамиль? Это человек, который сбежал от Дагестана, от аварцев в Чеченскую республику со своим сыном на горбу, на спине, которого его же аварцы хотели убить, он сбежал к нам. Мы, которые вели сопротивление, он тоже вел сопротивление против российской экспансии. Мы его приняли и решили, что он очень грамотный, знал религию, борется против России. Из-за уважения вот этой чеченской культуры не лезть вперед в политику, там какую-то должность занимать. На время оставим его, предложили имама Шамиля. И первый указ, который издал имам Шамиль, любого дагестанца, аварца, который окажется на чеченской территории, первый его указ отобрать все имущество и депортировать его обратно в себе Аваристан, Дагестан. Прошло какое-то время, вокруг него остались только аварцы, всех чеченцев он отодвинул от себя, когда уже на гребне он уже укрепился, у него уже власть, сила и все так далее. А все чеченские полководцы, которые его назначают, кто погиб, кто еще и так далее. Из 2 миллионов чеченцев осталось 120 тысяч чеченцев. Обратите внимание, из 2 миллионов чеченцев под конец правления имама Шамиля осталось 120 тысяч. Ну, мы воевали до прихода имама Шамиля еще, поэтому не только за эти 25 лет, которые он воевал. Когда нас осталось 120 тысяч, имам Шамиль сдался русским в плен. Аварец имам Шамиль сдался русским в плен. И завещал, он жил в почетном плену в Калуге, не охранялся, выезжал в Мекку на хадж там совершать, имел жалование, его сыновья служили царской армии. И потом его нам начали рассказывать, что это имам Чечни и Дагестана. Имамом Дагестана он никогда не был. Под конец, когда уже чеченцы закончились, может быть, как-то именовалось, он был нашим имамом. Мы его взяли, приютили, спасли его от тех, кто его хотел убить. А потом, когда мы все погибли, 120 тысяч от 2 миллионов, друзья, 120 тысяч от 2 миллионов. 6% осталось, то есть 94% чеченцев погибли. Сражаясь, русские сжигали все живое, все женщин, детей, все уничтожали. И потом он сдался в плен, жил в Калуге, имел жалование, его сыновья служили царской России, и он завещал не чеченцам, а своим аварцам, там, всем остальным. И они строго соблюдают его завещание. Никогда не воюйте против России, живите под ее властью, под ее владычеством. И стоит Владимир Зеленский на 10-й год войны, сзади имам Шамиль, ни Джохар Дудаев, который отдал жизнь, ни Зелимхан Яндарбиев, ни Аслан Масхадов, ни 1000 других кавказских, черкесских, дагестанских в том числе, ни каких-то других, а именно тот, кто сдался и еще завещал не сражаться против России. Стоит Зеленский. Вы как думаете, мы должны прочитать этот месседж? Когда зачинщик войны, главный пропагандист Невзоров
который снимал «Чистилище», там еще какие-то вот эти свои фашистские фильмы против чеченского народа. Когда он снимал фильмы, документальные фильмы, как русские отрезали уши чеченцам, мертвым, не обязательно воинам, любым людям, мертвым, которых, женщинам, детям, как обычно русские это делают. Вы прекрасно теперь, украинцы, в это поверите, вам это долго доказывать не придется. Этот Невзоров снимал эти фильмы и показывал по российскому телевидению. Он у вас почетный гость, он у вас гражданин Украины, он у вас там этот и весь и такой и сякой. Вы что хотите сказать, вы по-настоящему воюете против русских, если это происходит? И опять же, на войне по-настоящему люди сражаются, гибнут, умирают. Я целиком и полностью поддерживаю вашу борьбу. И ни разу не дал усомниться в том, что я ее не поддерживаю. Но я поддерживаю настоящую борьбу, а не симуляцию, не обман. Понимаете? Понимаете? Поэтому сейчас это надоело всем. Это надоело Америке, которая платит огромные деньги. А сейчас все там, Трамп, кто такой Трамп? Вы не плюйте в колодец, из которого пьете, дорогие украинцы. Вам первые дни один джавелин нам не дали, американцы. Не весь мир, не вы не дали один гранатомет, когда мы воевали против русских. Вам столько дали, столько помогли. И сейчас, когда вы, вот все, что я рассказываю, это только вершина айсберга. Вот Роман Черненко, как его фамилию забываю, полковник разведки, который под следствием находится. Посмотрите, что этот человек говорит. Посмотрите, я у себя в YouTube-канале в разделе сообщества одну из частей, где он интервью дает, говорю, выложил. Посмотрите, о чем он говорит. Ну как это может продолжаться? Вы что, бесконечные украинцы? Вы что, не заканчиваетесь? Вы же идете по нашим стопам. Мы тоже били этих русских на фронте и считали, что мы супервоины. Так вот, супервоин, он умирает, в конце концов. Он просто из войны его вытаскиваешь, у него уже голова не варит. Ему нужна реабилитация, его лечить, помогать ему надо, даже если он без ранений. А дальше кто эту страну будет управлять? Кто будет дальше все это делать? Понимаете? Нужна тотальная зачистка информационного пространства и всех спецслужб в Украине. В Украине уже есть достаточно кадров, чтобы они заняли эти места. Те, кто сражались, те, кто проверены в боях, у кого нет, пусть он инвалид будет, без ноги, без руки. Главное, чтобы у него голова была, образование было. И у него вот здесь сердце было свое, украинское, настоящее, антиимперское. Вот пусть его ставят, пусть он занимается. Нету кадров, нужно новый там СБУ, там долго там, ГУР нужно долго там годами, да, нужно специалисты. Вот прошли годы, показали себя люди. Полная тотальная зачистка всего информационного пространства. И сейчас вопрос стоит, кто будет это делать? Кто? Кроме украинцев этого никто не сделает. Зеленский либо это возглавит, либо окунет это все в хаос. Вот что будет. Понимаете? Нельзя больше молчать. Хватит молчать. Надо говорить. Я не молчал, я вас призывал, говорил, но на меня не реагировали. Вы на симулякры реагировали, на КГБшников, на пророссийских реагировали. А на меня вы как бы, ну так, да, интересно послушать альтернативное мнение. Давайте об этом, многом другом поговорим. Так. Червинский. Спасибо, юзер. Большое спасибо. Роман Червинский. Роман Червинский. Я, чтобы не ошибиться, его не произносил точно, фамилию не мог вспомнить.
Украина, как вы думаете, Украина выиграет войну? Украина уже выиграла эту войну, если она зачистит внутри себя вот эту всю агентуру. Ну, можно же снять, подалека снять, Ермака снять, всех их убрать. Зеленский может это сделать, одним щелчком сделать. Вся армия будет за него, весь народ будет за него. Трамп говорит, у Зеленского 4%. Я не знаю, 4 там процента или нет. Я не думаю, что Трамп говорит непроверенную информацию. Но я знаю одно. Если Зеленский будет зачищать все это инфопространство и вот эти все спецслужбы, то у него будет 94% поддержки. Я знаю, я убежден в этом, потому что украинцы гибнут. Они истекают кровью. Им надоело это все терпеть. Понимаете? Так же не может вечно продолжаться. Добрый вечер, Наталья. Добрый. Давайте почитаем в YouTube ваши комментарии, друзья. Асан, русские говорят, что европейские страны хотят дать Украине 700 миллиардов евро. Вся ситуация, смотрите, как я это вижу. Вся ситуация, которая разворачивалась здесь, долгое время, то, что сделали Трамп и то, что сделал Энтони Блинкен, это колоссальная работа, которая проведена. Огромная им благодарность. Но для того, чтобы начать двигать это болото, нужно сперва определить, кого тут нужно двигать, кого нужно подвинуть, кого нужно отодвинуть. И все это уже сделано. Вся агентура засвечена. И сейчас пришел новый президент. И он продолжает ту же линию, та же помощь Украине. Никто, Трамп не отказывается от помощи Украине. Не плюйте, украинцы, в колодец, из которого пьете. Если вам что-то не нравится, да, может говорить высокомерно, да, может грубовато говорит. Это мне тоже может не понравиться. Но при всем при этом он имеет на это право. Потому что есть агентура, и вы не можете отрицать, что ее нет. Она есть, это все очевидно. Это только то, что я вот сейчас вспомнил и перечислил. Вот эту агентуру нужно всю зачистить к чертовой матери. И здесь Европа должна помогать. Не может Америка и на Ближнем Востоке, и везде, вроде бы все союзники, а она такая там, такой парень на побегушка, подскочил, убрал там, вышибала такой. Не вышибала. Если лидер, то это лидер. А вышибала это так, за тобой ходит твой охранник. Нет. И то ты охраннику платить должен, понимаешь, если он не раб твой, ты ему платить должен. А тут и не платят еще, потому что Америка как лидер, она еще очень богатая страна. Она всем платит, она всем помогает. Это все надоело. И там внутри идет зачистка. И в Украине она идет. Я убежден, если начали об этом говорить, то начали говорить только после того, как уже процесс запустился. И все это едино, от Байдена и Трампа до Байдена, потом Байден, потом опять Трамп. И все это будет доведено до логического конца. Но Европа ничего не делает. Здесь, в Европе, в Германии огромное количество агентуры. Почему их не ловят и не привлекают к ответственности, не депортируют, не сажают? А? Почему? А вот он начал раскачивать это болото, начал трясти. И вот теперь будет Европа помогать. И никуда не денется. Шольц по-другому заговорил. И другие по-другому начали говорить. Да, не нравится, да, обидно. Приходится пинка получать. Неприятно, согласен. А что делать? Что, оставить Украину истекать кровью? Так украинцы закончатся. Потом поляки будут гибнуть. Потом люди из стран Балтии будут гибнуть. Потом Германия, немцы будут гибнуть. Так не лучше же сейчас мобилизоваться, убрать всю эту агентуру, всем нам помочь Украине и закончить этот вопрос. Закрыть этот вопрос, чтобы Украина получила гарантии железобетонные, что больше русня не нападет, чтобы Ичкерия стала свободной. А Ичкерия не станет свободной, если вся эта агентура здесь дальше будет находиться. Потому что эта агентура видела и участвовала в том, чтобы геноцид чеченского народа происходил.
Понимаете? Этому нужно положить конец. И сейчас будут давать деньги, никуда не денутся. Все страны будут помогать. И это делает Трамп, это делает Америка. Трамп это верхушка, но это величайшая верхушка айсберга, которая много чего делает. Если все взрывались, как до сих пор тебя такого умного не взорвали еще, говорит Никита Серов. Никита, я уверен, что вы очень хотели бы это, да? Ходорковский агент ФСБ, еще ему помогает Европе. Абсолютно верно. Ходорковский никогда не стал бы миллиардером и не держателем общака, если бы он не работал бы на гибню. А сейчас то, что был наезд и попытка там Волкова там вывести, избить его, напали, избили. Это все звенья одной цепи. Конечно, это все гибня. С этой гибней заигрывать категорически опасно. Валейк салам, Шамиль. И все будет Ичкерия. Трампа полностью поддерживает, Шамиль. Гордон, Курбанова, да, Даша счастливая, все вот, кто по-русски говорит, они все, ну, знаете, сперва очень много хорошего говорят, а потом такой раз и вброс. Все, Россия падет, все там, это происходит. Потом опять правду говорят. Потом опять вброс какой-то идет. Это специально размываются просто настоящие правда, истина размывается. Понимаете? Это большая целая работа ведется по оболваниванию населения. Илларионова, Пленкина, советника Путина приглашают. Да, совершенно верно. Смотрим, VPN в Сибири, смотрим не первый раз. О канале Константина Борового что скажете? Константин, будьте осторожны. Хорошо, что через VPN, будьте осторожны. Я хочу сказать, что Константин Боровой абсолютно не заслуживающий доверия персонаж. Вот что я вам скажу. Человек, который очень хорошо себя чувствовал при путинской России, занимал хорошие посты, не бедный человек. Сейчас скрывается в Америке и пытается, я так понимаю, заработать себе и индульгенцию на безопасное сохранение капиталов для детей и внуков. Я это так вижу. Илларионов, Константин Боровой, и единственная его заслуга в борьбе против гибни вот этой системы, это то, что он дружил с Новодворской. А вероятно, может, был просто приставлен к ней, как обычно это у гибни происходит. Поэтому никакого доверия Константину Натановичу Боровому у меня нет. Так, Украину не слили. Это вы мечтаете, чтобы ее слили. Понимаете? Вы хотите вот так, чтобы украинцы выдохли, все погибли, все патриоты не остались. И потом управлять, как вы это сделали в Чечне с чеченским народом. Этого не будет. Не будет. Да, мула, не будет. Aslan alema khaskhiyetsuna sadwak abosh. Nocci. وبعدك دويتر دوجدقون ودنينا سينتي على عدوق نوتشون خاص خيتي رأسون بعدك دويتشنا بعدك دويتر до далмула. Константин Боровой виновен в смерти Дудаева, говорит. Асламбек, не знаю, Асламбек, не знаю. Но принес он эту новость. Он
принес эту новость. Кавказ должен свободно от русских, республики находится в рабстве, в оккупации. Согласен, Костя, послушай Барова без звука. Или представь, что это очень хит подлый твой враг. Только тогда поймешь, кто. А то, что он вел протестующих от Лубянки к памятнику Феликса и уронили его. Да, я не помню, Шамиль. Наверное, вы в курсе. Да, сделал такой трюк, да? Ну, вполне возможно. В Полтаве что-то память о Джахаре Дудаеве. Так, я живу в Гамбурге, как и вы. Мой отец, мой род ингуши при жизни говорили о высылке ингушей 23 и всю жизнь ненавидели кацапов. Зеленского вернули военные с аэропорта, когда Байден дал ему самолет. Ну, этого я не знаю, Аснабяк. Этого я не знаю. Я думаю, если Зеленский сейчас правильное решение примет и зачистит все это, ему и все помогут. Его военные помогут, американцы помогут, англичане помогут. Информация есть, просто все имеется. Просто этих людей нужно отстранить от управления государством, влияния на управление государством, на медиапространство. И все отлично. Такой информации маме Шамиле в Украине не слышали. Ну, зато это для нас было очень показательно, когда борющаяся, воюющая Украина, и выходит президент Зеленский и говорит, да, говорит, ну, это же не только это. Ну, вся вот эта Закаевская, вот эта тема, которая там разводится, мы же все это говорим, мы видим. Мы что думаете, просто так это говорим, нам делать нечего, там, для чего это делается? Мы говорим вам правду, чтобы вы видели. Украинский разведчик сказал, как есть. Я верю Роману Червинскому. Абсолютно я ему верю. Абсолютно. Мне кажется, этот человек говорил правду. Так, салам всем свободным людям. Салам, брат Аслан. Баркал за правду. Ты всегда говорил, Украина, пока не избавится от фашистской Российской Федерации агентуры, все бесполезно. И в первую очередь это СМИ. Салам, Эд. Абсолютно, Эд. Мы много с тобой говорили на эту тему и здесь обсуждали это. Но ну, куда деваться? Что делать, если факт есть факт? А сама Новодворская заслуживала доверия, говорит Андро. Я думаю, да, Андро. Я ей доверял. Я верил ей. Я верил. Салам, Аслан. То есть в окружении Зеленского находятся агенты, работающие на Путина. Салам, истина. Именно это я и хотел сказать. Ты правильно понял. Дело в том, что об этом, например, Швец говорит давно. Об этом говорит Роман Червинский, полковник разведки, который сейчас под следствием находится. И многие другие украинцы говорят. Многие другие говорят. Поэтому, конечно, я считаю, что так. А как иначе? Кто в здравом уме и здоровый человек пригласит Невзорова к себе в страну? Так и просто его биографию посмотрите. Это внук КГБшника. Правда, его дедушка, он же его папа считается. Но фактически самый главный пропагандист, один из первых пропагандистов, который снимал эти фильмы про Чеченскую республику Ичкерия, про чеченский народ, про нас расчеловечивал.
Ну, куда это годится? Как это так? Ну, и не только он. Посмотрите все остальные. Конечно. Говорят, что Боровой звонил и говорил с Джохаром Дудаевым, когда его убили. Да, Фаиза, он сам это признает, говорит, но он не говорит, что именно в момент разговора это произошло. Ракета, нанесенная русскими террористами, запущенная с самолета, а что уже после разговора было. Ну, так он обтекаемо там пытается что-то говорить. Но эти КГБшники соврут, недорого возьмут. Они врут, как дышат. Отвратительно то, что Ходор пролез как-то на инаугурацию Трампа. Гарри скажет, что я купил, ну как такое? Там билеты покупаете. Ну и что, кто такой Ходор? Ну его сейчас «Голос Америки» раскручивает. Но сейчас, я надеюсь, Радио Свобода и тоже похоже уже на Радио Свобода «Голос Америки», может, там тоже чистка будет наведена. Потому что, ну что это такое? Радио Свобода раньше, вот Юрий Безменов рассказывает, раньше под видом ТАСС, журналиста, агентуру КГБ засылала в Европу. А теперь под видом ТАСС, под российских пропагандистов особо веры нет. Ну, засылают теперь через Радио Свобода. Очень удобно, кстати говоря. Вся гибня собралась на Радио Свобода. Очень удобно. Ну, просто я другого объяснения не вижу, как Радио Свобода так себя ведет. Просто позорище, а не Радио Свобода. Это просто уничтожено Радио Свобода. Та Радио Свобода, на которой я когда-то вырос, слушал, ну это совсем другое. Это позорище, а не Радио Свобода. Так. Пусть смотрят, пусть все смотрят. В итоге и так будут все смотреть. Никуда не денутся. Правда нужна всем. В итоге власти Украины должны полностью очистить страну от российской. Обидно, что то, что таким жертвам это обходится. Да. Давайте почитаем комментарий здесь. Милуа. Аркуя. Хас Ортбошвегу и забанит в срочном порядке Саваш Милуа Фричкере. И забанит в провокатор шбониш хочу бак. Нисо воршитец и нисо бак обошбеш. И сенвек иза забанит вила маршу нисо бак обо. Иза он и сенвек. Вай дючдол хума сбитда хочу нахца бак. Это целилеш трюк чуешь. Забанит в Саваш. Иза ви вожави. В срочном порядке, да, все, эрхиса. И что боли, это у них такой метод у них. Там, во-первых, им нужно зайти и запугать, кто нам здесь пишет. Баркалон. Кто пишет там, какими-то там серьезными никами, там туда-сюда. Либо отвлечение внимания. Понимаешь, они вот чисто отвлечение внимания. Это их трюки, да? Пойдемте дальше. Валейк салам, коза. Так. Я это тоже уберу, чтобы не светился тут мне. То, что Новодворская умерла от заражения крови, так похоже на гибню. Но оригинально это позволило Боровому уехать из Рашки, хотя на него было совершено 5 попыток покушения. Конечно. Конечно.
Алейк салам, Ребель. Дживиш, мое почтение. И вам, дорогой. Что думаешь насчет Израиля и Палестины? Я думаю насчет Израиля. Израиль хай. И то, что я думаю по поводу сектора Газа, это сугубо лично внутреннее дело Израиля. Ты меня хорошо услышал? Больше не повторяй мне вопросы эти. Добрый вечер. Что скажешь за сегодняшнее возвращение мертвых младенцев? Я выражаю искренние соболезнования всем, кто умер, всем, кто был убит. Добрый вечер, Наталья, добрый. Почему на русском? Да чтобы вы поняли. Kvazer, az desto amel az YouTube канал я дүйч ашуңсу тучу уале ююк цадите тучу аладуа отдельно яхкан видео ю. Скоро твои братья тебя уничтожат, говорит Madness Fatality. Дело в том, что ваши братья мне не братья. Понимаете? И, знаешь, я очень часто говорил это, и мне так нравится, когда вы это говорите. У вас, у русских, у ФСБ не нашлось мужчины, которым вы могли бы нас, чеченцев, пугать. Вы уничтожали нас на протяжении 4 веков подлостью, коварством, ложью, обманом, цинизмом, всем, чем только возможно. Сейчас вы уничтожили 30% нашего населения. Наша страна оккупирована. Вы полностью считаете себя хозяевами в этой фашистской России и в нашей маленькой стране. Так вот, у вас не нашлось ни одного русского витязя, которым вы могли нас пугать. Вы нас пугаете нами же, понимаешь? Хотя эти кадыровцы сделали 5%, 10% от всего зла, которое вы нам сделали. Все эти концлагеря, фильтрационные так называемые лагеря и так далее. У вас, вы морально, психологически признаете, что мы вам не подвластны. Что вы не можете нас покорить, не запугать вы нас не можете, не покорить вы нас не можете. Поэтому вы ссылаетесь на братьев, ты же имеешь в виду кадыровцев, там, вот этих ваших братьев, не наши братья. Понимаешь? Как вы жалкие и ничтожные. Просто оцени просто мысль. Понятно тебе? Так, духа юшу куча, чушь кшляться. Да. Так, не надо банить, не надо было его. Ну ладно, забанил, оставь. Так, мои братья со мной рядом до конца, понимаешь? Ты не волновайся, да, все нормально. Баркал реалити. Флаги зали надо поднять выше. Так, кем бы не был Невзоров, мы, и что дальше мы? Аслан, обрати внимание, Трамп всего месяц президент, и это только начало. Абсолютно, Эд. Всего лишь месяц и такой шухер навел. Великий Трамп, великий и ужасный Дональд Трамп. Русские победили Чечню, говорит Флэш. Так что кричат Ахмад Силас. Так как и Украина. Да. Доброго вечера, Аслан, мое почтение. И вам, Флэш, дорогой. Давно вас не было.
Не ругайся, говорит, поешь свинки с пивом. Спасибо за совет. Как-нибудь обойдусь. Ёлки. Ёлки-палки, Саша вроде не глупый. Честно сказать, думал, что площадка была зачищена, ими ведет Украину народа. Нас зовут как Щуба, что Артур меня Аслан зовут из Нальчика. Ничего не понял. Вернуть союз, это смешно. Да, мечтают они вернуть Лелека. Союз они вернут. Да. Пупок развяжется, союз они будут возвращать. Это он другому говорил. А, да? Ясно, понял. Они хотели, Эркин КЗ, Казахстан, видимо. Они хотели вернуть Советский Союз. Они хотели создать неодворянство. Они должны были создать неодворянство, понимаете? План такой был. Но что-то пошло не так. На пути стали, территориальная оборона. На пути второй армии мира стали простые украинские тиреоборонщики. И планы поменялись. И теперь уже никогда больше мыслей у них восстановить свою империю не возникнет. Это все будет доведено до логического конца. Если это не будет доведено до логического конца, значит Америка, Запад теряют первенство. Они не могут этого потерять. Даже если бы они могли бы это потерять, украинцы не сдадутся. Самые упертые люди в Советском Союзе, мы, чеченцы, охарактеризовывали украинцев. Все чеченские истории возвращения с армии заканчивались, что там били всех, но был один хохол, который просто не могли с ним справиться. Не ломался он. Можно было его побить, но нельзя было его покорить, заставить что-то. Вот характер, это наш характер, чеченский характер, который можно убить, можно сломать, убить, разорвать на куски. Покорить нельзя, сломать морально нельзя. Вот что есть. И еще Джохар Дудаев не зря сказал, что русские под видом славянизма будут пытаться Украину вернуть. Он знал эти планы. Это всем известные планы были. Мы об этом говорили давно. И он тогда сказал, но украинцы на это не согласятся. И сойдутся они на непримиримых. Обратите на фразу непримиримых, когда он говорит, позициях. Не могут украинцы отказаться от украинства. А русские прямо сказали, мы делаем вам геноцид. Не будет никакого украинства. Будет денацификация. То есть все, что связано с украинством, будет вычищено. Понимаете? Но, увы и ах, украинцы никогда не сдадутся. И никто не сдастся. Конец империи, конец. Никакого СССР не будет. Никогда больше. Никогда больше, как сербы больше никогда не станут империей, также и вы, русские, забудьте про свой империализм. Будьте нормальными, цивилизованными людьми, как украинцы, как чеченцы, как все остальные. Никаких вам не нужно империи строить, убивать других людей. Ради чего? Я не понимаю вашей этой патологической жажды империи. Просто. У меня нет объяснения этому. Вроде с отдельными вами говоришь, нормальные люди. А как только вы объединяетесь в группу, все, вы какие-то великие имперцы. Сумасшествие. Спасибо, Александр, большое спасибо. Спасибо. Украина за 3 дня, слава Украине. Да, Украина за 3 дня. Ассаламу алейкум из Казахстана. Ва алейкум салам, алга Казахстан.
Украину не могут оккупировать, но победить украинцев невозможно. Слава Украине. Героям слава. Конечно, невозможно. Невозможно. Сейчас украинцы знают, что они могут бить, что есть чем бить. Нет, это невозможно. Нужно зачистить. Вот угроза откуда. И они это знают, что невозможно украинцев победить. Нужно возглавить. Если вот я говорю Ахмед Закаев, вы послушайте его видео, посмотрите Руслана Кутаева. Вы, в голову не придет, что эти люди являются имитаторами, симулякрами, что они не настоящие, что они настоящие чеченские патриоты, борющиеся за права чеченского народа, свободу. Кажется, такое мнение. Нет, это не так. Вот о чем мы хотим вам донести, украинцы. Не то золото, как говорится, что блестит вам, показывают. Понимаете? И они, понимая, что они не могут победить чеченцев, не могут они нас сломить. Нельзя нас сломить, нас убить можно, все что угодно можно сделать. Покорить нельзя, заставить поменять свои мысли, идеи нельзя. Тогда в таком случае они должны возглавить. Не можешь победить, возглавь. Вот что происходит в Украине. Вот с чего мы не должны допустить. И это очень важно. Вот почему я привожу вам пример этого Закаева и других, которые там есть. Посмотрите на Ахмада Кадырова, который Рамзана Кадырова отец. Он же тоже был ярейшим патриотом. Он бил грудь себя, он первый джихад объявлял России, понимаете? Священную войну. Он призывал на митинги всех женщин не слушаться мужей. В исламе женщина должна слушаться, по чеченским обычаям, традициям, культуре, по исламу. Женщина должна слушаться мужчину, и она не имеет права идти на войну. Мужчина не имеет права, не спросив своих родителей, идти на войну. Мужчина не имеет права, если у него есть долг перед кем-то, кредит, не погасив этот долг, кредит, он не имеет идти на войну. Так вот, есть особые случаи, когда может и женщина не слушаться мужа своего, и родителей, ребенок не может слушаться, когда на их землю пришла война. И он объявлял, как религиозный деятель муфти, он объявлял, поднимался, мы до Владивостока дойдем, мы будем воевать, мы будем побеждать. Вместе с Басаевым они вместе сидели. Мы тогда думали, это наш человек. Понимаете? А потом как все развернулось. Потом он сидит на НТВ студии и говорит, а Владимир Владимирович знает, где я был все эти годы. Прекрасно знает. Он был на задании, оказывается, на своем ФСБшном задании он был, КГБшном. Вот что хотят сделать с украинцами. Победить украинцев невозможно. Особенно если есть такое оружие, такая сила, такая поддержка. Но можно возглавить украинцев, обмануть украинцев можно. А вот этого мы тоже не можем допустить. Все уже, опыт есть. Понимаете? Я же не просто вам эти примеры привожу. Чтобы понимали, сравнивали. Это те же методы, те же методички, те же люди. Самое интересное, те же люди, тот же Путин, тот же Патрушев, та же их армия. Вот это все те же люди, кто против нас воевал. Они нам открыли, вот уже когда убивают человека, он свою маску снимает и свой оскал звериный нам он показал. Мы увидели этот оскал. Все, мы запуганы, забиты, они думают, покорившиеся там, молчим. Нет, этого никогда не произойдет. Никогда не произойдет. Дал мула. Так, давайте дальше. Комментарии. Иншаллахички, к сожалению, купить можно. Есть коррупция, есть, измена есть, предательство есть, продажные есть. Но это факт, да, есть, но не всех можно купить, понимаешь? Не всех. Далеко не всех. Ибн Абдулла Бошвик, забанит ребел, чего кук дура, да, короче, аж агентуре, хочу его, я здесь шел, сразу, Ибн Абдулла Бошвик, штяхшдат, вот, баркал дейрейс хуйлон, да, бусал буй оля, ход. Вала, он со холч о бусал динах тиеш сагусо.
Ви розумні люди, дякую за вашу підтримку. Людмила, спасибо за поддержку. И Диндar Жошу. Вот де тролль, тролль самый настоящий. Диндar Жош, мечал. Так, где мы тут остановились? Сейчас я найду ваш комментарий. Петро Лещенко, нас, украинцев, 40 миллионов. Мы маем свою армию 10 миллионов. Для обороны это 4 миллиона для наступа на Москву. Валейк салам, Мавидин. Слава Украине, свободу Ичкери. Героям слава, героям слава. Так, дальше. ЗСУ сила, абсолютно. Ахмат сила, там, еще там сила. Ай, нет, ЗСУ сила, ЗСУ. ЗСУ сила. Русня от плана империи не откажется. Пока их идет все по плану. Своя сволота и нищета уничтожает Украину. А контора убивает лучше украинцев. Останется гибня и ждуны. А потом тревога. Спасибо, Александр. Александр. Спасибо. Зеленский организовал оборону Украины. Ему велика подяка за НАТО. ЗСУ перемалывает костыльные войска на гужевом транспорте. Ну, уже дошли. А раньше, помнишь, там супер вооружение, там танки, Т-90, Т-990. А теперь на гужевом транспорте, на ишаках, как положено. Дудаев сила, вот что сила. Дудаев тоже был сила, авиалдаться. Мы, чечен, считаем украинцев настоящими героями. Совершенно верно, совершенно верно. И они это доказали. Свинособаки, лапать. Сейчас под триколором Власова убивают в чужом доме по национальному признаку с целью оккупации территории. Абсолютно, Лилек, абсолютно точно. Кутаев и Закаев выступают на грузинских каналах тоже по факту. Они единственные чеченцы, которых можно увидеть на грузинских каналах. Но это уже недоработка грузинских журналистов. Мы открыты для диалога. Наш президиум правительства открыт. Я открыт как независимое лицо. Но у них там свои каналы, они умеют там где-то. Это, кстати говоря, наводит на размышления, что за журналисты их приглашают. Это тоже нужно проверять. Мы, чеченцы, считаем украинцев настоящими героями. Настоящие ичкерийцы — это Аслан Арцуев, Аят Эдигов, Алла Дудаева и много-много-много других, добавлю.
объявил джихад Кадыров для того, чтобы Русня могла уничтожать чеченцев без суда. Абсолютно, Шамиль. Именно так. Для этого и делалось. Именно Ахмад Кадыров объявлял джихад. Мы советские чеченцы были. Для нас это религиозная тема. Да, мы мусульмане, мы всегда были, даже когда нам запрещали быть мусульманами. Но мы советские люди были. И они нас подталкивали, объясняли нам. Ахмед Закаев первый в повязке был, черная повязка с арабской этой вязью, там, я не знаю, что у него было написано. Ну, очень угрожающий такой платок у него был, такой мощный, короче. И вот эта повязка была, я как сейчас помню, он там тусовался, да, постоянно там где-то на заднем фоне, где-то постоянно засвечивался. И то же самое Ахмад Кадыров. И вот если сейчас посмотреть, то же самое Маулади Удугов, который сейчас в Турции сидит, и который сейчас дальше эту кипиш, дальше вот эту свою религиозную тему толкает. Для чего делать? Чтобы мы государство не построили, чтобы нас вывести за рамки человечности и спокойно убивали без суда и следствия, как правильно вы говорите, Шамиль. Абсолютно так. А мы этого не понимали. Ну что плохого? Мы мусульмане, мы за свою религию. А кто не за свою религию? Если ты не за свою религию, то она и не твоя тогда вовсе. Мы за свою религию, за свою культуру, за свои ценности на своей земле. Ну что здесь такого? Мы никому, никаких там Иерусалимов захватывать, там Вашингтоны бомбить у нас в голове не было. Зачем нам Иерусалим? Зачем нам Вашингтон? Зачем нам что-то другое? Мы даже Москву не хотели бомбить. Зачем? Мы одной пяди у русских земли не требовали. Ни одного сантиметра. Свое оставьте только. Все. Никакую религию мы не устанавливали. Такое впечатление получилось, что как будто мы ведем войну за установление ислама на земле. Ислам уже 1400 лет установлен. И христианство 2025 лет как уже и существует. Иудаизм там 3000, 5000 лет существует. Какой ислам устанавливать мы должны? Ислам в себе нужно устанавливать. В себе ты должен сам себя очищать. Становиться честным, порядочным и так далее, и так далее. Но нас представили мы какие-то там воины Аллаха, которые воюем для того, чтобы установить на земле нашу диктатуру исламскую. Это бред собачий, бред полный. И да, когда тебя убивают, ты молишься, иудей молится на своем языке, своему Богу, христианин молится, Бог один, ну по-своему, мы по-своему. Что здесь такого? Жили же, сосуществовали же, никого не трогали. Нет, нам это все преподнесли. И это сделали именно вот эти люди. Маулади Удугов живой, здоровый, в Турции живет, говорят. Может, в России, я не знаю. Закаев тоже здесь ходит. Ахмад Кадыров стал главой республики, потом что-то не поделили между собой. И кто-то его, кого-то взорвал, убил, не знаю кто. Я полагаю, это сделали патрушевские ГРУшники, чтобы сместить своего поставить. Но Путин поставил сына, ну и так далее, и так далее. Совершенно верно. Вы правы, Шамиль. Аслан, после признания Украинской Радой Ичкерии оккупированной территории, вы там все, которые претендуют на власть Ичкерии, перессорились между собой. Как говорится, ну зачем ты так нагло лжешь? Зачем ты так нагло лжешь? Это ты, Тамерлан, который мне там в ТикТоке там разные гадости писал. Ты сюда перебрался, да? Зачем ты лжешь так нагло, да? Зачем вы лжете? Зачем вы рассказываете? Специально это чисто его такие трюки, да? Чтобы оболгать, чтобы я лично заинтересован. Я заинтересован только в одном, чтобы убийство 300 тысяч чеченцев не осталось безнаказанным. Понимаешь? Никакая власть, ничего меня не интересует. Никакие деньги меня не, хотя они мне нужны. Потому что я 24/7 занимаюсь вот этим вопросом. И меня не интересует ничего, кроме наказания, привлечения к ответственности за убийство моих 300 тысяч граждан. Все, что меня волнует, чтобы вы понимали. А это их трюки, которые они всегда любят закидывать.
Так, Александр, спасибо за что вы написали. Сейчас я постараюсь найти. Не вижу я вашего комментария. Вы можете еще раз написать? Дякуємо, юзер. И вам спасибо, и вам. Не за что. Россия пугало для Европы. Без пугала НАТО бессмысленно. Хороший, плохой коп. Вдвоем доили Европу, но уже Россия... Да, Россия пугала. Ну, знаете, отчасти, ну, конечно, это так. Россию боятся. НАТО создавалось против России. И фактически НАТО уже сдохло. Как сказал Макрон, по-моему, это был, что мозг НАТО умер. Типа американцы, ну мозг там, не знаю, кто у них там управляет Генштабом, что уже все, он умер, его не существует. И в определенной степени, ведь именно поэтому Путин оборзел. Коррумпировано все. А Путина пустили сами себе под кожу скорпиона вогнала. Вся эта западная цивилизация, вся эта Европа. Это ж так про всю КГБ, не просто там одного Путина чего-то. Все КГБ было, а они, у них деньги, у них целая система. Они мечтали об этом. Они мечтали о том, чтобы завоевать весь мир. И весь мир они могли завоевать только лишь, если бы беспрепятственно их пустили. Потому что везде им у них преграды были. И всегда приходилось через агентуру действовать, выявляли там, треть, десятое. Вот когда был ГДР и ФРГ, железный занавес, вот эта стена, ФРГ, например, стоило только заподозрить вас, что вы работаете там на Варшавский договор, страны Варшавского договора, но у вас колоссальные проблемы начинались. И с демократией это не очень коррелировалось. Понимаете? Потому что боялись очень сильно. Враг у ворот, там, медведь там у порога, и третье, десятое. Такие были вещи постоянно. Все население боялось советских, вот этих варшавских вот договоров, всех нас, оттудошних, всех боялись. А потом все это убрали, сказали, вы наши родные, заходите к нам, родные, давайте нефть, газ. И мы все имущество, а там же нищие. Машины, одежда, тряпье, магнитофоны, все это просто рекой пошло туда. Оттуда нефть, газ, деньги пошли. И тоже без санкций, без эмбарго все разрешалось. И все впустили. Все, они тут уже себя чувствуют себя хозяевами, обосновались как следует. И почувствовали, что они могут победить. Да, мозг НАТО умер, все, ничего нет, все здесь на гей-парады ходят, ничего себя серьезно, никто ничего не представляет, все расслабились, бабки только интересуют, американцы прикрывают, ну и все нормально. И американцы тоже, и англичане тоже, все нормально, мы вот Ая Дедига в прошлом стриме рассказывал, когда американцы ему говорили, вы немного потерпите, они станут демократами. А мы видели совсем другую картину. Там никто демократами становиться не собирался. Там наоборот усиливалось. Я вам рассказывал неоднократно, как они в вузах, ментовских, вот этих силовых вузах, первый урок начинался с урока ненависти к Америке. О какой демократии вы говорите? О какой мирном сосуществовании они собирались? Нет, ни в коем случае. План есть. И этот план разойтись, чтобы сойтись, Советский Союз развалить, чтобы потом сойтись, разойтись, чтобы выжить, чтобы не стать просто полностью банкротом, и внедриться в международные институты, заработать много денег и потом уже диктовать свои условия, создать новое. И от Америки отобрать всю эту Европу, создать здесь, в Германии, например, и в том числе Германии, создать новое дворянство, империи создавать. Китай, Россия, Лиссабон, Германия, Франция, все эти страны должны были стать. А Америка, Англия, они там где-то на периферии.
Все, всего лишается. Вот почему Америка этого не оставит. Никогда. Вот почему украинцы могут быть уверены. Потому что потерять Украину – это потерять и всю Европу. И сейчас Европа просыпается. И украинцам нужно вычистить всю эту агентуру у себя. И уже кулаком по столу стучать. И разговаривать так, ну, конечно же, дипломатично, как положено, потому что здесь тоже нужно вычищать это все. И это будет вычищено, как было вычищено во время холодной войны. Обязательно будет. Другого просто быть не может. Так что как-то так. Аслан, нам ваши паспорта не нужны. Вы чечены, и мы вас будем убивать. Вот такие русские банды орудовали в Чечне с повязками на рукавах, рожденные убивать. Да, полно этого было, конечно. Так. За пропаганду Невзорова бан. Шалом, шалом. Они называют Вашингтон Нашингтоном. Наивные Шариковы. У Трампа и все изменится. Ты подстригись для начала, говорит Владимир Можайский. Хорошо, обязательно. Приходи, ты мне нужен, да, будешь моим цирюльником личным. А я буду царем России. Вам же по-любому царь нужен, вы же не можете без этого. А кричат, что они враги НАТО и Россия, чтобы никто не догадался. Они враги НАТО, они враги, люто ненавидят. Они НАТО, Запад люто ненавидят. Люто-люто ненавидят, это правда. За раз демократия бьется с диктатурой. Абсолютно, антивата, абсолютно вы правы. Абсолютно. Именно так. Именно так. Ночью усуальника вы за Израиль аслан окуду. Ночью уцабуау. Что ж ты так на вы обращаешь? Где ты видел, чтобы чеченцы на вы обращались? Ладно, при личной встрече на русском языке там показать свое уважение, ты говорил бы. А так, что это такое? А ты еще не знаешь, за кого я? Нет, Габи, не читал, не знаю. Босс Хуга, абсолютно ты прав. Ты очень правильную аналогию провел Путина и Трампа. Да, хотя бы в Москву не приезжайте, пожалуйста. Карина, это вы мне говорите не приезжать в Москву?
Ну, мне нужно будет туда заехать. У меня парочка там дел. Ливан Кочарава. Трамп реорганизовал спецслужбы Америки. Сейчас в Вашингтоне получат точную, правдоподобную, полную информацию по Украине и Кавказу. Дай Бог, Ливан, дай Бог. Трамп клерк, він життя не міряє ценностями. Не совсем понял. Тебе закрыт путь в Россию, говорит украинский оккупант. Думаешь? Думаешь? А если я приеду на Абрамсе, как ты на это посмотришь? Если я буду на танке Абрамс, а? Асан, нам ваши паспорта, так, мы вас будем повязаны рукой. Ну, это ты уже писал, мама, да я уже читал. Или я это перемотал просто? Это уже было. 6:20. У чеченца есть национальный флаг, у белоруса есть, у татарина, у бурята есть, у китайца и немца. А где твой национальный флаг, бомжи? Спрашивает русского лелека. Ночи, усо за Израиль, усо за Израиль, понимаешь? Потому что Израиль заслуживает свободы и независимости, понимаешь? И надоели мне ваши вопросы эти. И сектор Газа, Палестина, внутреннее дело Израиля, понимаешь? Внутреннее. Они сами там решат. Как Израиль решит, так и будет, понимаешь? Четко, точно ответил. Еще раз ответить, понимаешь? Еще вам что ответить, да? Ам Израиль хая, скажу, да? Пусть израильский, еврейский народ живет долго и счастливо, процветает и в благоденствии живет. Понимаешь? Я знаю, что вы провокаторы здесь, вновь и вновь заходят, чтобы вырезать эти куски. Говорит, мне все равно, что вы там будете делать. Я свое мнение не скрываю и буду говорить. Так, забаньте этого, и того, да, которые никакой пользы нету вам, от вас, ни чеченскому народу, никому. Вы просто балаболы, которые заходят и провокацией занимаетесь. Израиль был, есть и 1000 лет будет. Понятно вам? Нравится вам это или не нравится, да? Идите вместе с своими арабами и русскими вместе, давайте туда, вон с моего канала. Так, любимая тема, они переключить меня хотят, да? Не про Украину только не говори, не рассказывай, что всю эту агентуру зачищать будут. Будут в Украине зачищать всю агентуру. Великий Трамп будет зачищать вместе с евреем Зеленским, кстати говоря. Дай Бог, чтобы этот Зеленский стал полной фигурой, да? Какой он должен стать. Дал мула. Так, короче говоря, где мы эти, модераторы? Че, не выдержали 1,5 часа модераторы, разбежались? Ну ладно, если платил бы зарплату, я бы еще, конечно, претензии предъявлял бы вам, да? Если бы я боялся бы правды, я бы, как ты, был бы анонимом, понимаешь? А я прямо тут сижу и рассказываю, как есть.
А что сделал Трамп в Сауде? В смысле, что он сделал? Что ты имеешь в виду? Я полагаю, может говорить, вот сколько этих троллей завылазило. Им очень-очень не нравится, когда я говорю про Украину. Слава Украине! Украина зачищает эту агентуру. Им очень не нравится. Так. Они специально переводят на еврейскую, израильскую тему, чтобы я не говорил про Украину, понимаешь? Ну, правда, я уже стрим заканчиваю, поэтому все это зря то, что они делают. Поэтому не поддавайтесь, не ведитесь на их эти все. Так. Долой КГБшный дипстейт в посткоммунистических странах. Долой Российскую империю. Аминь, Ливан. Долой. На Кавказе Россия агрессор и убийца черкесов и чеченцев. Абсолютно. Не только чеченцев и черкесов. Всех, кого она только может. Да, фашистская русня. Фашистская русня, да. Сила в правде, правда за Украиной. Значит, Украина сила. 100%. Украина победит. Нету на этой земле силы, которая может сломить украинский дух, украинскую армию, украинскую волю. Навеки вечное. Запомни, русня, навсегда запомни, это твоя последняя имперская война, как против Украины, так и всех остальных. Кол осиновый тебе в могилу, в сердце твое, русня, империя. Смерть тебе, русня, навеки вечные. Бойтесь, бойтесь, русня. Зачистка в Украине уже идет, в Европе будет идти. И там на русне у вас будет эта зачистка. Вы все будете привлечены к ответственности. Бойтесь. Великий Трамп пришел, он вас будет гнать до самой Гааги. Бойтесь. Бойтесь, Диан, бойтесь. Шнурки. Так. Памятник Шевченку, а не Пушкину, возле Белого дома. Боритесь и поборитесь. С вами правда и воля святая. Совершенно верно. Совершенно верно. Марш военный ЗСУ, марш на Красной площади будет.